Яблоки долбят не только дрозды и сороки. Ну вот, зеленый дятел прилетел и сидит долбит. Я его погонял. Он все равно сидит и долбит. Ну, какой артист. Пессимист. Нет, он, наверное, оптимист. Сидит, вон яблоко долбит. Вон еще и яблоки висят. Вот какой. Хулиганище. Сколько дармоедов на мои яблоки прилетают. А я и знать не знаю. Вот пришел, вижу, отлетит, опять подлетит. Отлетит, опять подлетит. Вон какой. О, что там? О, где-то ему еще орет. Не один. А, нет, там дрозды, наверное, кричат. А, зеленый дятел. Хоть бы что. Дятлу этому зеленому так яблоки понравились, что никак не хочет улетать. Вот сидит и долбит яблоки. Вот паразит, а. Яблоков-то уже вчера еще было холодно, минусовая температура, а сегодня дождь какой-то моросит, капает сыро, и вон этот долбан. А, вон еще яблочко. Ну, долбит и долбит, а. Хоть бы что, кушает. Ешь ананасы, рябчиков жуй. День твой последний приходит, буржуй. Долго я тебя буду с рук-то снимать, не так уж приятно. Долбит и долбит. Чистый долбан. Не боится нисколько меня. Летом и зимой этих зеленых дятлов у нас не бывает. А вот осенью они прилетают откуда-то с юга. Не знаю почему. Но я допуск. На севере живут седые дятлы, похожие на этого зеленого. Но это-то ведь зеленый дятел. Вон он. Хоть бы что куда-то полетел.